Друзья, если у вас нет возможности, времени, желания, сил читать рассказ Константина Паустовского «Телеграмма», смотрите это видео и будете знать о том, как умирала одинокая старуха. Столько же, сколько и человек, который прочитал этот рассказ. Видите эту фотографию? На ней мировая звезда своего времени актриса Марлен Дитрих стоит на коленях перед Константином Паустовским. Когда Марлен приехала в Москву, то очень хотела исполнить мечту своего детства – увидеть Паустовского. На этой фотографии она в слезах целует руку человеку, который написал рассказ «Телеграмма». Написал его Паустовский в 1946 году. События происходят в тот же период в селе Заборье. Итак, представьте холодный дождливый октябрь в селе. Катерине Петровне в такую погоду стало еще труднее вставать по утрам. Она доживала свой век в старом доме, который построил ее отец, известный художник. На стенах висело много картин, но Катерина Петровна из-за плохого зрения их почти уже не различала. Когда-то она жила с отцом в Париже и даже была на похоронах Виктора Гюго. Но об этой жизни в селе некому было рассказывать. К ней каждый день приходила соседская дочь Манюшка. Она помогала, воду носила из колодца, полы подметала. Еще к ней иногда заходил Тихон, сторож пожарного сарая. Он помнил, как ее отец приехал из Петербурга, дом строил. Тихон рубил в саду засохшие деревья, пилил их, колол на дрова. У Катерины Петровны была дочь Настя. Жила она далеко, в Ленинграде. Последний раз дочка приезжала 3 года назад. Катерина Петровна знала, что Насте теперь не до нее. У дочери свои дела, свои интересы, свое счастье. Лучше не мешать. Поэтому Катерина Петровна очень редко писала Насте, но думала о ней постоянно и от тоски плакала. Настя тоже не писала писем, только раз в 2-3 месяца переводила ей 200 рублей. Катерина Петровна брала в руки почтовый перевод и на нем прочитывала всегда одно и то же. Столько дел, что нет времени не то что приехать, а даже написать настоящее письмо. Катерина Петровна думала, что те купюры, которые ей приносили, это именно те, которые были в руках дочки, и подолгу сама держала их в руках. Как-то в конце октября ночью кто-то долго стучал в заколоченную уже несколько лет калитку в глубине сада. Катерина Петровна впервые за этот год вышла из дому. Шла она медленно, ощупью, но за забором никто не ответил. «Наверное, показалось», – подумала она. Вернулась домой и написала письмо Насте. «Дочка, эту зиму я не переживу. Приезжай хоть на день. Дай поглядеть на тебя, подержать твои руки». Настя работала секретарем в Союзе художников. Работы было много. Организация выставок, конкурсов. Письмо от матери Настя получила на работе. Она спрятала его в сумочку, не читая. Решила позже прочесть. Подумала, если мать пишет, значит все в порядке. Настя пошла по работе к скульптору Тимофееву, который делал скульптуру Гоголя. Ей показалось, что Гоголь смотрел на нее укоризненно. Дома она прочитала письмо. Но как подумала о переполненных вагонах, пересадках, неизбежных слезах матери, о скуке сельских дней. Нет, не сейчас. 2 недели Настя работала над организацией выставки Тимофеева. Он был талантливым скульптором, но безызвестным. Настя вытащила его из небытия. Во время выставки Насте принесли телеграмму. Она ее быстро прочла. Катя умирает. Тихон. Подумала, что это не ей. Ошиблись. Какая Катя? Какой Тихон? Только потом увидела, что телеграмма из села Заборье. И снова на Настю укоризненно
смотрел Гоголь. Настя вышла на улицу и там поняла, что никто ее так не любил, как та брошенная всеми старуха. Она заплакала. Впервые за последний год она подумала о маме и произнесла это детское милое слово «мама». В тот же вечер она поехала в село. Только бы успеть, только бы увидеть ее, только бы извиниться за все, думала Настя. Катерина Петровна не вставала уже 10 дней, изо всех сил ждала дочь. Пришел Тихон, сказал, что Насте в такую погоду будет тяжело доехать. Он прочитал ей телеграмму. «Дожидайтесь, выехала. Остаюсь всегда любящая дочь, ваша Настя». Это ведь Тихон телеграмму написал, не Настя. Катерина Петровна отвернулась к стене и как будто уснула. Хоронили ее на следующий день. Похороны увидела молодая учительница и вспомнила о своей матери, которая осталась одна. Учительница подошла к гробу и поцеловала высохшую желтую руку Катерины Петровны. Настя приехала на второй день после похорон. В комнате, где жила мать, Настя проплакала всю ночь. Она уехала тихонько, стараясь, чтобы ее никто не увидел и ни о чем не расспрашивал. Ей казалось, что никто, кроме мамы, не мог снять с нее непоправимой вины, невыносимой тяжести. На этом все.